советское время в Сухуми функционировали две филармонии. Первая – Абхазская государственная филармония по улице Ленина. Вторая – Абхазская государственная филармония по улице Кирова. Первая филармония располагалась по улице Ленина в здании Банка Сухумского общества взаимного кредита. Немного истории этого здания. В 1901 году было основано Сухумское общество взаимного кредита. В 1912 году на Колюбакинской улице по проекту архитектора Кокуба был построен красивый особняк. В 1921 году эти помещения занимала типография имени Ленина. Она была создана путем объединения частных типографий в одну. В 30-е годы в типографии печатались произведения Ленина, переведенные на абхазский язык. На первом этаже помещались редакция и типография газеты «Сухумский вестник». Именно в этом здании находилась первая Абхазская государственная филармония. 12 января 1946 года при большом стечении народа состоялось открытие концертного зала. Современники вспоминают, что помещение внутри было отделано с большим художественным вкусом. Приятные тона окраски стены потолка, каштановые двери, паркетный пол, ложи, фойе, балконы – все это составляло очень хорошее впечатление. Директором Абгосфилармонии был некто Иновели. В 1971 году здесь уже находился Дом пионеров и школьников. Вторую же Абхазскую государственную филармонию построили на месте Сухумского собора по улице Кирова. История этого места следующая. 12 июня 1885 года была образована Сухумская епархия. В 1888 году на углу Ольгинской и Церковной улиц было построено величественное здание Сухумского кафедрального собора во имя святого и благоверного князя Александра Невского. Он являлся главным храмом Сухумской епархии. Штат собора состоял из настоятеля, священников, диаконов и псаломщиков. Вокруг собора расположилось небольшое кладбище, на котором хоронили служителей церкви, а также выдающихся деятелей города. На его территории в 1901 году была построена небольшая часовня. В 1924 году здание собора было национализировано. С начала репрессий 1937 года его судьба была предрешена. Громадное здание с метровыми стенами было снесено. Из рассказов старых жителей города известно, что кирпичи и камни снесенного собора были использованы при строительстве бани номер 3 по улице Воронова. Соборное кладбище также было уничтожено. Часовня соборного кладбища простояла почти 40 лет и была снесена в первой половине 70-х годов. Старая жительница Сухума Адили Аббас-Оглы вспоминает день, когда разрушали здание собора. Сделали это ранним утром, когда весь Сухум еще спал. Жители проснулись от страшного гула и шума. На улице раздались крики «Собор разрушают!». Адили Шахбасовна, тогда еще маленькая девочка, побежала вместе с соседями на улицу Кирова. Там уже стояли люди и смотрели, как долбят стены величественного собора. Народ плакал. На месте бывшего кафедрального собора в 1947 году было построено уже капитальное здание второй Абхазской государственной филармонии. Строение было возведено по проекту архитекторов Камоева и Цинцабадзе. Еще в 1946 году были начаты работы по реконструкции летнего театра Госфилармонии. Был заложен фундамент главного входа, вырыты котлованы для фундамента лож, произведены работы по изготовлению арматур железобетонных конструкций, осуществлена подшивка потолка зрительного зала, производились работы по заполнению промежуточных межколонных стен. Во вторую очередь строительства входила постройка постановочной
и сценической части. Главный вход театра, расположенный в закругленной части здания, выходит на улицу Кирова, ныне это Ардзинба. Главный вход представляет собой портик со стеклянным шатром, массивными колоннами и пилястрами. Лида, ну, безусловно, Абхазская государственная филармония – одно из самых красивых зданий города Сухум советского периода. Я бы очень хотела, чтобы вы с точки зрения архитектуры рассказали нам немножко об этом здании, в каком стиле оно построено и какие архитектурные детали интересны с вашей точки зрения. Здание Абхазской государственной филармонии – это общественно значимый объект, построенный в стиле сталинского ампира. Сталинский ампир показывает нам величие здания, например, роскошь, богатство, большое количество декора. Это был такой стиль, который был очень популярным, правда? И он именно был вызван показать величие строя, советского строя. На фасаде мы видим, значит, у главного входа мы видим соответствующую сталинскому ампиру большая лестница, выполнена из покрытия гранитом, которая ведет к подиуму, к возвышенной части здания, на которой расположен портик с мощными колоннами, который перекрыт скатным перекрытием и выполнен из кессонных деталей. Лида, скажите, вот эти колонны, какому ордеру они принадлежат? Расскажите нам немножко. Колонны принадлежат к Каринскому ордеру. Капители выполнены стилизованно, уже видоизменены. Здесь, значит, Каринская капитель изображена вот в виде спирали, 4 спиралей выступающих. Здесь отсутствуют листья аканфа, которые изображались на каринских капителях. В данном случае они заменены листьями пальметы, перевернутыми листьями пальмы. Основание капителей выполнено из, значит, плетенки и спирали в виде жгута. Плетенка и жгут, они означали, значит, единство природы. Значит, ствол, тело колонны выполнено тоже, отличается от каринской капители, канилюры присутствуют. Канилюры – вертикальные желобки на стволе колонны. Их еще называют каннелированные колонны. Здесь есть утолщение в средней части колонны, которое называется энтазисом. Утолщение вот сверху сечение колонны уменьшено, а внизу оно утолщено. Значит, это тут сохранено. Значит, в подиуме мы еще видим 4 изящные колонны в виде стволов папируса с капителями из листьев лотоса. Значит, подиум перекрывается также полусферой с кессонным перекрытием. Кессоны, значит, это расположение продольных и поперечных балок, и пространство между кессонами заполнялись более легким материалом чтобы снизить несущую способность перекрытия на нижележащие стены. Кессоны это в переводе означает, значит, кассета, ящик. Значит, это пространство между балками. Кессоны – углубление квадратной или иной формы на поверхности свода, купола или арки. Но обычно кессоны делают глухими, а здесь они прозрачные. Прозрачные, остекленные, более легкие. Здесь несут они декоративный характер.
А сам портал, он в виде такой полусферы, да? Вот интересно. Мы воспринимаем как перспективный портал. Он уменьшается ко входу. Вот эта вот полусфера и овальный подиум показывает, ну, создает такую атмосферу. Итак, главный вход. Благодаря съемке коптера мы вблизи видим архитектурные детали. Маленькие пальмовидные колонны заимствованы из древнеегипетской архитектуры. На стволе колонны видны канилюры, вертикальные бороздки. Овальная часть входа покрыта полусферой и носит название конха. Конха – сферический полукупол, взятый из древневизантийской храмовой архитектуры. Вестибюль ведет в просторный зрительный зал, вмещающий 900 с лишним человек. На сцене могли разместиться большие концертные ансамбли. Покатый паркетный пол обеспечивал хорошую видимость сцены со всех мест портера. В зале был устроен ярус-лож. Они расположены выступами в виде ломаной кривой на железобетонных колоннах и выносных консолях. Против сцены была расположена центральная ложа, слева и справа от нее 12 боковых. Ближе к сцене, отдельно в 2 яруса, устроены 2 ложи для правительства и 2 для администрации. На барьерах лож и портале сцены выделяется широкий орнамент. Верхнюю рампу раньше украшал барельеф Ленина и Сталина, окаймленный знаменами. Потолок был расписан орнаментом, оригинально устроено освещение театра. Сцена театра, достаточно просторная по ширине и глубине, позволяла устраивать концерты и театральные постановки. К сценической части театра был пристроен большой двухэтажный дом, в котором расположены комнаты для артистов, склад декораций и другие служебные помещения. В круглой части фасада с запада равномерно распределены по кругу стены 7 полуколонн с коринфскими капителями. Между колоннами устроены ниши с имитацией ложного балкона с рельефным рисунком из листьев пальметты, обрамленные в круг. Круг же вписан в квадратную форму из полосы в виде спирали шнура. С восточной стороны фасада устроен ряд из 10 полуколонн, а с западной части ряд из 6 полуколонн. Арочные оконные проемы здания чередуются с прямоугольными. Обрамление проемов при входе в здание выполнено в виде рельефной спирали из ленточки, обвивающей лавровую гирлянду и плетеный орнамент растительности. На фасаде здания мы наблюдаем редко встречающиеся элементы декора в форме четырехлистной розетки, имеющие звездчатые края, репьи, закрепленные на стыковках борозд отделочных плит. Репьи округлые или звездчатые розетки, закрепленные на концах плит. Лида, вот я думаю, что очень многие зададут нам вопрос, что за звездочки на фасаде филармонии. Что это за архитектурная деталь? Это элемент, взятый из русского храмового зодчества. Эти элементы несли функцию для соединения решеток, они несли конструктивную функцию, они закреплялись соединения решеток между собой. Также на металлических частях дверей устраивали в храмах вот такие соединения. В славянской архитектуре репьи, они называются репьи. Репьи – это обычные цветки репейника. Это символ счастья означало в славянских народностях в различных. Эти репьи вот, в данном случае несут такую декоративную функцию, но указаны, как будто бы они соединяют борозды, соединение плит, конструктивно соединяют. Но в данном случае они, по-моему, держат только несут функцию декоративную. То есть из того, что вы нам рассказали, мы можем понять, что вот эти репьи, архитектурная деталь,
она имеет не только эстетический характер, но и функциональный. И функциональный, да. Вот, в сталинском ампире функции в некоторых деталях меняются. Они вот вместо конструктивной функции уже несут декоративную функцию. Вот с восточной стороны фасада филармонии сразу видно, что это здание как-то имитирует постройки античного периода. Да, здесь повторяются, значит, элементы античности. Здесь виден ряд колонн, полуколонн, то есть коринфскими капителями. Так же, как и на главном фасаде, они, значит, выполнены стилизованно, в перерожденном виде, и с основанием из плетенки и жгута, который характеризует единство природы. Вот эти монументальные двери, увитые этими гирляндами, это один из элементов вот такой монументальности сталинского ампира, да? Гирлянды выполнялись из лавровых листов, обвивались лентами. Но здесь характерно, что это лавровые гирлянды, выполненные, завитые ленточкой, имели свое значение. Также переплетение всей растительности, тоже единство природы, вот как бы символизировало все это. Отделка, мрамор, какие дорогие камни, характерные для вот советского строительства, да? Ну, характерно, ну, гранит, дорогой материал, очень такой комфортный для строительства. Гранит, мрамор. И в данном случае показывает богатство строения, величие. В общем, характерно для сталинского ампира. Лида, вот вы столько назвали стилей здесь. И романский стиль, и псевдорусский стиль, сталинский ампир. Выходит, это здание построено в стиле эклектика, смешение стилей. Здесь смешение стилей очень гармонично сочетается в этом здании. И когда смотрим, мы как воспринимаем как единое целое все это. Даже вот незаметно, что это разные стили, но если мы всмотримся, конечно, мы заметим, что это разные стили, но это единство создает впечатление отличного образа этого здания, изящества, комфортности, компактности. Для стиля Сухум я считаю, что такие здания создали образ города Сухум, дали образ города, которого мы должны придерживаться в настоящее время И сохранять. и сохранять. Да. Отдельно от здания стоят вот эти два киоска билетные кассы. Но они тоже выполнены в таком же стиле, как и сама филармония. Да, мы видим, что вот напротив филармонии существует два павильона, билетные кассы, как бы являются, они являются как бы воротами, приглашающими в здание. Мы видим отделка основания этого строения, значит, выполнена из призматического руста. Призматический руст – накладка на фасад из декоративного камня или другого материала. Рустовка – это особый вид каменной кладки, который показывает форму отделки. Значит, в данном случае призматические такие элементы этого строения, они выполнены в декоративном виде, как отделочный материал. Тут мы видим также прямоугольный вылет перекрытия с большим широким карнизом и с купольным покрытием. Значит, под карнизом мы видим такие элементы декора в виде мифических птиц. Они из готического стиля, тоже стиль здесь редко применяется.
Горгулья – каменный или металлический водосточный желоб в виде фигуры животного или птиц. Горгульи в виде птиц в народе ассоциировались как защитники от злых духов. Подобные фигурки устраивались на фасадах и на свесах крыши для отвода дождевых вод. Абхазская государственная филармония была сдана строителями 7 ноября 1947 года. Событие было приурочено к 30-й годовщине октября. Капитальный ремонт строения был осуществлен уже в 2009 году. Теперь филармония оснащена самым современным оборудованием и не уступает многим музыкальным учреждениям, снискавшим мировую славу.